До Нового года оставалось чуть больше месяца, когда, устав бороться, Любовь сказала мужу: «Прости, Илюш, но я не могу больше». «Ты что, Любаша?» Он всматривался в лицо жены, отказываясь верить в услышанное. «Мы же только что стали выходить на ремиссию. Врач сказал, что...» «Не надо, Илья, отпусти. Не могу больше, сил нет». «А как же Полинка? Как она без матери? А я как?» «Придется научиться», — выдохнула она. «Я устала быть обузой». «Люба!» «Ну что, Люба, найдешь себе жену, женщину, которая сможет полюбить не только тебя, но и Полину». «Никто не сможет тебя заменить». Он взял ее ладонь и поднес к губам. «Не оставляй нас, ты справишься, ты же сама говорила». Она покачала головой и закрыла глаза. Разговор ее утомил. На тумбочке рядом с постелью стояло семейное фото годичной давности. Илья держит на руках Полинку, а рядом улыбающаяся Любовь. Теперь же эта молодая, прекрасная женщина мало напоминала себя прежнюю. Когда она заболела, врачи еще давали оптимистические прогнозы, но с каждой неделей анализы становились все хуже, и когда Люба упала на улице, мечты о выздоровлении рассыпались в прах. Но Илья не сдавался. Он верил, что жена поправится. Он просто не представлял жизни без нее. Неважно, что ее красота поблекла. Он видел перед собой всю ту же Любу, милую Любушку, которая похитила его сердце. Как-то Любу навещали коллеги, но им хватило одного раза. Все они были потрясены произошедшими внешними изменениями и больше не появлялись. Так же и подруги, одна за другой, исчезли в водовороте жизни. Если бы не Кира, Илье бы пришлось тяжко. Девушка приходилась Илье двоюродной сестрой. Будучи медсестрой, она предложила свою помощь сразу, как узнала о несчастье. Сначала Кира приходила делать уколы, потом взяла на себя хлопоты по приготовлению ужина, стала забирать Полину из садика. Как-то незаметно она переложила на себя все функции хозяйки дома, а Люба теперь целыми днями лежала в кровати. Илья обычно сразу с работы мчался домой, к жене и дочери, но однажды днем позвонила его мать и попросила заехать к ней, посмотреть заедающий замок. «Вот и ты! Привет, сынок!» Приветствовала его Марина Васильевна. «Я тут картошечки нажарила, с салом, как ты любишь». «Мам, я ненадолго, извини. Посмотрю замок и домой. Девочки мои меня заждались». «Так за ними Кира присмотрит. Большая удача, что она сейчас рядом. Я помню, когда вы были маленькие...» «Мам, перенеси отвертку, крестовую». Осмотрев замок, попросил Илья. «Так вот, когда вы были детьми, — продолжила она, — Кирка от тебя ни на шаг не отходила». «Ну и что? Мы выросли, все в прошлом», — отмахнулся Илья. Починив замок, он отправился домой. Его несколько смутило, что мать даже не поинтересовалась здоровьем его жены. Похоже, все успели списать его Любу, вычеркнуть из жизни. Может быть, Люба почувствовала это, почему она вдруг отказалась от борьбы. Еще у лифта он ощутил чудесный запах домашней еды. Так было, когда жена встречала его с работы. Он грустил по прошлым временам. Но дверь ему открыла Кира и, улыбаясь, сказала, чтобы он шел мыть руки. Ужин готов. Отчего-то он почувствовал отвращение и злость. Ему захотелось взять Киру за плечи и вытолкать, но он сдержался. Смывая мыльную пену с рук, он посмотрел на себя в зеркало. Усталое лицо, потухшие глаза. Это карикатура на семейную жизнь. Жена лежит сейчас в дальней комнате, спит или читает.
слушает всю эту милую болтовню и считает себя лишней. Вот почему она опустила руки. Если даже ей суждено умереть, он должен быть с ней, и он будет. Нахмурившись, он вышел на кухню. Мы сегодня с Полюшкой по дороге из садика зашли в кафе и выпили по молочному коктейлю. Накладывая Илье котлету и пюре, весело докладывала Кира. «Папа, а смотри, какую игрушку мне клоун подарил. Он прямо из шарика свернул, прямо на глазах». В свою очередь, задыхаясь от восторга, Полина показывала Илье собачку из шарика. «Полина, выйди, пожалуйста», — ласково, но твердо сказал Илья дочери. Та, уловив строгие нотки в голосе отца, удивленно приподняла брови, но, прижав свою собачку к груди, послушно вышла. Улыбка покинула лицо сестры. Лицо ее приняло крайне озабоченное выражение. «Что случилось? Ты говорил с врачом? Все плохо?» Забросала его вопросами Кира. «Говорил», — соврал он и заставил себя улыбнуться. Анализы улучшились. Люба идет на поправку. «Ой, я так рада, так рада!» Бросилась к нему Кира и, обняв, уткнулась в его плечо. «Я так надеялась!» «Спасибо тебе за все, сестренка», — сказал он, дружески похлопывая ее по спине. «Но думаю, что дальше мы справимся сами». «Как сами?» Она отстранилась и посмотрела на него с недоумением. «Но ведь Люба пока так слаба». Врач сказал, что все наладится, ей нужен смысл жизни. «Но кто будет делать уколы, а капельница? Я медсестра высшей квалификации. В чем дело, Илья? Что случилось? Ты обиделся за кафе? Так я просто хотела, чтобы Полиночка немного развеялась». «Нет, ну что ты?» Он коснулся ее плеча. «Я так благодарен тебе, сестренка. Я очень ценю все, что ты сделала для нас. Но теперь тебе лучше уйти». Она медленно повернулась и вышла. Кира не помнила, как добралась до тетки. Та, открыв дверь, очень удивилась, но, посмотрев на лицо племянницы, решила пока не расспрашивать. Во второй комнате разговаривал с телевизором пьяный сосед, и Марина Васильевна сорвалась на нем. «Вадик, замолчи, иначе я вызову полицию. Вот охальник!» Кира прошла в комнату тети, легла на свою кровать и закрыла глаза. До нее донесся запах сирени, и память перенесла ее на 15 лет назад. Тогда в школе был выпускной, и она впервые попробовала вино. Парни и девчонки собрались на прощальную дискотеку. Кира танцевала с Васькой, известным хулиганом. Она то и дело поглядывала в сторону Ильи, но тому до нее не было никакого дела. Он проявлял интерес к другим девчонкам. Она знала, что он притворяется, но ей стало обидно. Васька все плотнее прижимал ее к себе и дрожал. Оттолкнув его, Кира пошла на выход, но с такими, как он, такие номера не проходят. Васька догнал ее и, резко развернув, снова притянул к себе, после чего продолжил танец. Она закричала, тогда Васька наотмашь стукнул ее и потащил на выход. И вот тут Илья, а с ним еще несколько парней вмешались. Они оттащили Ваську от плачущей Киры. Илья пошел ее провожать. Напоследок она скользнула взглядом победительницы по растерянным лицам девчонок, с которыми брат только что беседовал. У старой липы, не доходя до дома, где Кира жила с матерью, она остановилась и обняла Илью. Она любила его так сильно, что была готова умереть от счастья в момент, когда почувствовала руки у себя на талии и его губы. Она чувствовала, как его дрожь передается ей, и была готова слиться с ним воедино, как вдруг он грубо толкнул ее и, тяжело дыша, побежал прочь. «Это потому, что я твоя сестра?»
крикнула она ему вслед и разрыдалась. Вскоре Илья поступил в институт и уехал из поселка. Кира часто заходила к его матери послушать новости о своем кузене и надеялась, что судьба сведет их вместе. Илья закончит институт и, вернувшись, женится на ней. Она узнавала, законом такой брак не осуждается. Но все вышло не так, как грезила Кира. Еще будучи студентом, Илья женился на этой Любке. Услышав эту новость от тети Марины, Кира долго не могла прийти в себя. Она даже слегла. В бреду ей привиделось, что она все равно добьется своего, и Илья будет с ней. Воодушевленная такими видениями, она стала ждать. Когда у Ильи с Любой родилась дочь, Кира приуныла. Тем более, что тетя Марина в город помогать, следить за внучкой уехала. А вскоре она продала дом, чтобы купить комнату в пригороде, поближе к сыну. Кира часто навещала ее. Настал день, когда поселковую больницу закрыли, и Кира, работавшая там медсестрой, осталась без работы. Тогда тетя Марина предложила Кире жить у нее и поискать работу в городе. Сколько было радости! В Москве Кира быстро нашла работу, и дорога до дома тетки занимала всего час. Когда жена Ильи заболела, Кира узнала почти сразу. Она не удивилась, хоть и несколько огорчилась. Ей было немного жаль Любу. Она надеялась, что супруги просто разойдутся, и вот тогда она, по статистике, меньше чем за 10 лет распадаются 2/3 браков. Но болезнь Любы, с другой стороны, давала Кире возможность стать ближе к Илье, по-настоящему войти в его семью, поддержать его. Она предложила свои услуги, но сначала они были отвергнуты. Прогноз был благоприятный, и Люба держалась молодцом. Но после разговора с матерью Илья извинился перед Кирой и попросил ее о помощи. Любе нужно было поставить курс капельниц. И тут начались странные вещи. Идущая на поправку молодая женщина вдруг стала вялой и апатичной. У нее пропал появившийся было аппетит, признаки выздоровления уходили один за другим. «К сожалению, — сказал лечащий врач, — такое случается часто, болезнь иногда возвращается». Слушая это за дверью кладовой, Кира скрестила пальцы. Ведь если бы этот болван-доктор был чуть умнее, он бы наверняка заподозрил неладное. Выздоровление Любы не входило в ее планы. Кира была готова воевать за свое счастье до последнего, придушив в себе последние отголоски жалости к жене брата. Осталось 2 капельницы. Свой секретный ингредиент Кира добавляла непосредственно перед применением. Так что теперь, скорее всего, Люба поправится. Кира проиграла. Она попыталась уснуть, но не смогла. Тогда она встала, чтобы одеться. «Что ты, Кирушка?» — спросила ее тетя Марина, также страдавшая бессонницей. «Никак собралась куда?» «Ой, тетя Марин, что-то не спится мне. Пойду пройдусь, что ли?» «Да ты что такое удумала?» Тетка села в кровати. «Тут район такой, что после 8 вечера лучше не выходить. Только вчера соседка снизу рассказывала. Участковый ходил по квартирам. Меня не застал, правда. Так вот, какую-то женщину 48 лет по голове стукнули, оттащили в кусты, надругались и серьги золотые сорвали. И она не единственная такая. Нет уж, Кира, не ходи. Пожалей мою старость. Мне Лариса не простит, если что с тобой случится». «Тетя Марин, не волнуйся. Я просто выйду постою. Нехорошо мне что-то. Душа болит». Кира встала и пошла в прихожую. «Куда ты? Стой!» Тетя Марина встала и никак не могла попасть в рукава халата. «Не ходи, подышу у окна». На следующий день Илья остался дома.
Жене сказал, что взял отпуск. Вдвоем с Полиной, которая также не пошла в садик, они принялись готовить завтрак. Люба по привычке лежала лицом к стене, чтобы не видеть свое отражение в зеркале трюмо. «Дорогая, пошли завтракать!» В дверях показался Илья. «Все готово!» Уже более 2 недель она вставала только в туалет и в душ. После капельниц ей совсем не хотелось есть, и она безо всякого аппетита запихивала в себя ложку каши и фрукты. «Вставай! Отказ не принимается! Мы ждем!» Настаивал Илья. Кряхтя, как старая развалина, она встала и, выйдя на кухню, ахнула. Все пространство было украшено хризантемами, источавшими нежный запах снега. На столе стоял завтрак, яичница с зеленью, тосты. В красивых чашках дымился кофе. «Ой, как здорово, Илюша!» Он отметил, что в глазах жены зажегся огонек. «Вот, мамочка, попробуй!» Улыбнулась Полина, протягивая блинчик. «Я сама готовила». «Родные вы мои!» Только и успела вымолвить Люба. В этот момент раздался звонок. Илья взял трубку, но и Любе, и Полине был слышен громкий плач Марины Васильевны. Илье лишь удалось понять, что Кира выпала из окна, и всему виной она, старая дура, предложившая ей подышать у окна. Завтрак был испорчен. «Поедешь?» — спросила Люба, подняв глаза на мужа. «Не хочу, я останусь с вами», — сказал он, опускаясь за стол. «Ты должен», — сказала Люба. «Ты не можешь вот так сидеть тут с нами. Твоя сестра в больнице, твоя мать на грани нервного срыва. Поезжай, мы справимся». «Мы справимся», — кивнула Полина. Обняв ослабевшую от слез мать, Илья спросил, как все произошло. Марина Васильевна ответила, что Кира вернулась не в себе, полночи ворочалась и вдруг решила пойти подышать воздухом. «У нас здесь криминальный район», — участковый ходил по квартирам, предупреждал. «О, Господи! Я сама сказала ей, что не надо идти, а подышать можно у окна. Что бы сказала теперь моя покойная сестра? Так-то я присмотрела за ее доченькой». Снова завыла белугой Марина Васильевна. «Успокойся, мам. Ну не надо. Опять давление повысится». Успокаивал ее Илья. «Ты сама сказала, что Кира упала в сугроб. Она поправится. Не вини себя». «Да какое там?» Махнула она рукой и взглянула на сына. «Что хоть у вас там произошло?» «Ничего особенного не произошло», — пожал плечами Илья. «Просто я понял, что нам не нужна сиделка. Это плохо влияет на выздоровление Любы». «Ты выгнал Киру? Ты был груб?» С упреком посмотрела мать на сына. «Она же так любит тебя. Мог бы быть с ней поласковее. Ну что тебе стоило?» «Я просто сказал ей спасибо, и что дальше я справлюсь сам. Я не был груб с Кирой». «Все равно ты... Она такая пришла». «Мама, Кира моя сестра. Я люблю ее как сестру. Люба моя жена. Я не знаю, как объяснить». «Бедная Кира», — всхлипнула Марина Васильевна. Она немного успокоилась и теперь смотрела в одну точку. С ней такое иногда случалось. «Мам!» — вывел ее из ступора Илья. «Я пошел». «Ты что, даже не заедешь к Кирочке в больницу?» — спросила Марина Васильевна. «Врачи говорят, что ей повезло. Она упала в сугроб». «Да, мама, ты говорила». Кивнул Илья, поцеловал мать и вышел за дверь. К сестре Илью не пустили. Сказали, что Кира отдыхает после операции, и навестить можно будет только завтра. Приехав домой, Илья застал Любу с дочкой на диване. Укрывшись пледом, они смотрели полнометражный мультфильм. «А мама хочет гранат!» — крикнула Полина. «Папа, ты купишь?»
Не нужно. Дочка, ну зачем? Я просто так сказала. Папа устал. Откликнулась Люба. Дорогой, не слушай, заходи. Гранат? Гранат! Только и крикнул он и снова скрылся за дверью. Словно на крыльях полетел он в овощную лавку и попросил продавца выбрать ему самых лучших, самых сладких гранатов для любимой женщины. Киру он навестил уже на неделе. Она встретила его приветливо, поблагодарила за сок и зефир, который он ей принес. «Кира, сестренка, прости, если я тебя обидел», склонив голову, сказал Илья. «Я не хотел. Вся эта ситуация...» «Как Люба?» Перебила его Кира. «Как она?» «Она очень быстро поправляется. Врач говорит, что если так пойдет, скоро она сможет вернуться к нормальной жизни. Я так счастлив. Ты так помогла, сестренка. Просто не знаю, как тебя благодарить». «Помогла?» Она окинула его злым взглядом, от которого у него холодок пробежал по спине. «Если бы ты меня не выставил, Любы, возможно, уже бы не было в живых. Вот такая я помощница. Нет мне прощения». «Кира, о чем ты? Что ты такое говоришь?» Бросился успокаивать ее Илья, не понимая страшного смысла ее слов. «Прошу тебя, уходи. Я не хочу тебя видеть. Уходи!» Закрыв лицо руками, взмолилась она. Через 3 года скончалась Марина Васильевна и, к удивлению многих, отписала свою комнату племяннице, а не сыну. Последний раз Илья видел Киру на похоронах матери. Она сильно поправилась, как оказалось, была на 7-м месяце беременности. Мужем Киры и отцом ее будущего ребенка стал тот самый буйный сосед Марины Васильевны. Узнав об этом, Илья хотел вразумить сестру, но тут увидел Вадима. Мужчина производил приятное впечатление и не пил даже на поминках мамы, как он с недавнего времени называл покойную. Мужчина, как оказалось, был в завязке уже почти 2 года, с тех пор, как понял, что племянница соседки именно та женщина, которую он ждал всю жизнь. Вот такая история, друзья. Напишите, пожалуйста, что вы думаете об этой истории. Не забудьте подписаться на канал и поставить лайк. Всего вам доброго. До свидания.